Всем привет! Вы на канале Лего Спец, и сегодня мы будем готовить домашние чипсы. Для начала мы очищаем картофель и натираем на терку, или можно порезать ножом. Я натру на терку. Берем картофель и натираем на самую большую терку. Стараемся их сделать как можно больше. Сначала у нас будет получаться, чтобы оно стало ровно, а потом уже пойдут хорошие, в общем-то, чипсы. Я разрезала картошку на 2 и сделаю с нее чипсы, чтобы получилось не очень много. Теперь промываем в воде от крахмала 2 раза. Я промыл, еще буду раз промывать. Так, почти уже всю достал. Последнее. Я второй раз промыл, слил воду, и теперь выкладываем на салфетку, чтобы их высушить. И сверху второй салфеткой. Промакиваем. Теперь выкладываем всю тарелку и добавляем подсолнечное масло. И наливаем подсолнечное масло. И перемешиваем в нем. Теперь мы вырезаем пергамент под размер своего подноса. И сюда выкладываем все наши кусочки. Так, почти все разложили. Так. Оставляем тарелку. И теперь можно разными специями. Кто любит, например, паприку или зелень, может с этим делать. Я буду брать сегодня паприку и соль. Сначала их солим. Можно, чем хотите, добавлять в них. Но я люблю с паприкой, потому обязательно вы должны посолить, а уже там перчить или зелень, или паприку, или какие-то другие специи. После этого можете уже ложить. Так, теперь паприкой. И после этого в микроволновку.
Можно еще с чесноком. Сейчас мы это все сделаем паприкой и поставим в микроволновку на 3-5 минут, в зависимости от мощности микроволновки. И после этого я скажу, насколько все-таки я поставил их. Так, почти все. Сейчас мы закончим и поставим. Так, кажется, все. Я пошел ставить. Вот у меня получились такие хрустящие и вкусные чипсы. Вот такие вот они. Я сделал с паприкой ровно 1 порция, 5 минут. У меня получилось, я грел ровно 1 порция, потому что я только пол картошки из нее сделал чипсы. А еще из половины можно еще такую же абсолютно порцию сделать. Ну вот так. Вот такие чипсы у нас сегодня получились. Вы были на канале Лего Спец. Подписывайтесь и ставьте лайки. Пока, друзья!